Били копыта, пели будто гриб, грабь, гроб, груб. Ветром опита, льдом обута, улица скользила. Лошадь на круп грохнулась, и сразу за зевакой зевака штаны, пришедшие кузнецким клешить, сгрудились. Смех зазвенел и зазвякал. Лошадь упала, упала лошадь! Смеялся кузнецкий. Лишь один я голос свой не вмешивал в вой ему. Подошел и вижу, глаза лошадиные. Улица опрокинулась, течет по-своему. Подошел и вижу, за каплищей каплища по морде катится, прячется в шерсти. И какая-то общая звериная тоска плеща вылилась из меня и расплылась в шелесте. Лошадь, не надо, лошадь, слушайте! Чего вы думаете, вы их плоши? Деточка, все мы немножко лошади, каждый из нас по-своему лошадь. Может быть, старая и не нуждалась няньке, может быть, и мысль ей моя казалась пошла. Только лошадь рванулась, встала на ноги, ржанула и пошла, хвостом помахивала рыжий ребенок. Пришла веселая, встала стойла, и все ей казалось, она же ребенок, и стоило жить, и работать стоило.